Читаем парламентскую газету от 7 февраля 2019 года. Статья «Что необходимо знать о переменах в долевом строительстве». С 1 июля 2019 года российские застройщики будут привлекать средства граждан только с применением эскроу-счетов, что исключает злоупотребление с деньгами дольщиков. Разъяснительную кампанию по переходу на проектное финансирование стоит проводить и для потенциальных дольщиков, и для компаний-застройщиков. К такому выводу пришли участники дискуссий, которые прошли в Государственной Думе и в Совете Федерации. Если 25 января заместитель министра строительства и ЖКХ Никита Стасишин рассказывал в Госдуме о решении проблем обманутых дольщиков, то на совещании в Совете Федерации 28 января чиновник остановился на трудностях, которые могут испытывать застройщики. По данным Минстроя, только в 17 регионах на сегодняшний день нет проблем с долевым строительством. В остальных 68 в реестре числится 894 объекта с 98,5 тысячи договоров долевого участия. Лидерами по долгостроям остаются Краснодарский край, Республика Башкортостан, Ростовская, Новосибирская, Челябинская, Омская и Самарская области. Замминистра уточнил, что подсчет по объектам не отражает реальную картину, так как в одном объекте может быть до 10-15 недостроев. Ввести статистику по новой методике с каждым домом отдельно. Минстрой собирается уже с февраля. Чтобы число обманутых застройщиками россиян не увеличивалось, в Кабмине пошли на радикальные меры. В конце прошлого года президент Владимир Путин подписал правительственный закон, согласно которому с 1 июля 2019-го строительные компании перейдут на проектное финансирование, при котором расчеты с дольщиками будут производиться только через эскроу-счета. Денежные средства на них будут храниться до завершения строительства объекта. По мнению председателя Комитета Госдумы по природным ресурсам, собственности и земельным отношениям Николая Николаева, необходимо провести разъяснительную кампанию, чтобы рассказать людям, как теперь будут привлекаться средства граждан. Есть сейчас прецеденты, когда с людьми начинают заключать долговые договоры. Хотел бы предложить рабочей группе обратиться в Минстрой и Дом.рф с тем, чтобы нам провести соответствующую информационно-разъяснительную кампанию, чтобы мошенники были лишены возможности, пользуясь чьей-то жизненной ситуацией, обманывать людей, сказал Николаев на заседании рабочей группы Госдумы по защите прав участников долевого строительства. О разъяснительной работе, но уже для застройщиков, речь зашла на совещании в Совете Федерации 28 января. На сегодняшний день со эскроу-счетами уполномочены работать 60 банков, 32 из них прямо сейчас готовы обеспечивать кредитование, рассказала сенаторам замглавы Центробанка Ольга Полякова. Тысячи застройщиков являются заемщиками банков и должны им 788 миллиардов рублей. Это те кредиты, которые были получены застройщиками ранее на возведение объектов жилой недвижимости. Это тысячи застройщиков из более чем 5000 существующих на сегодняшний день, отметила председатель Центробанка. По ее словам, в Банке России готовы рассматривать предложения от Минстроя и других ведомств по поэтапному раскрытию счетов эскроу, но пока это невозможно. Комментируя опасения представителей стройотрасли о возможном повышении взносов в Фонд защиты прав граждан, участников долевого строительства, Никита Стасишин заверил, что этого не произойдет. Тариф 1,2% подниматься не будет, сказал чиновник. Никто ни на какой площадке, ни на каком уровне это не обсуждает. Для застройщиков, которые не смогут получить проектное финансирование, правительство подготовит дополнительный финансовый продукт, пообещал замминистра. По тем, у кого есть дольщики и кто будет переходить на эскроу-счета, но не получит проектное финансирование, будет небанковский продукт, позволяющий достроить эти объекты, объяснил он. Статью подготовил Дмитрий Гончарук. Специально для рубрики «Читаем газеты» Олеся Григорьева.